Так, народ, записываю, получается, поверх видоса возрождение чита Пандора. Пандора Кряк, в принципе, чит довольно хороший. ДТ, но на данный момент немножко плохо с резольвером. И немножко поломан скинченджер. То есть чит восстановили, но немного поломали. В принципе, чит довольно хороший. КФГ и... КФГ ДЛЛ будет в описании, лашки тоже будут в описании. Кому нужны, скачивайте. Насчет вопросов обращайтесь ко мне в Discord сервер или ко мне в личное сообщение. Если есть проблемы насчет запуска чита и так далее. Чит довольно хороший. Если его прям нормально строить, мне кажется, будет все нормально. КФГ будет в описании. КФГ на лава, в принципе. Ложки тоже будет в описании. Лошек на данный чит не так много, но скорее всего есть. Возможно, где-то их не выкладывали, ничего не делали с ними и так далее. Вот так вот. Сейчас я загрузился на мапу, скорее всего, уже. И... Блин, довольно чит хорошо стреляет. Красивая визуальная часть в чите. Не только визуальной части, в принципе, RGB тоже. Кто любит такой чит, как... Ну, не любит, а просто нравится такая вещь, как шот-чамсы и так далее. Или капсул-чамс, я не помню, как еще есть. В этом чите они есть. Шот-чамсы и этот. Они настроены одного цвета, просто шот-чамсы вроде видно. Народ. Давайте, пожалуйста, сабнем всем канал, добьем 50 подписчиков. Или хотя бы 55. Я буду рад. Рад.